Да, и наварочку мы делали, в общем-то, электродами ООНи. Это ковки чугун, так что оно там подходит для сварочки. Не трескается, не лопается, все нормально. В общем-то, тут сваривается. А вот вторая часть этой муфты так же самое. Пришлось наварить. Тут была очень большая выработка. Это также ковки чугун. Также наварили, проточили. Ну, в общем, все нормально получилось. Неплохо. Посмотрим, сколько будет ходить. Ну вот что у нас получилось. Такой вот результат у нас. Подтерли, подогнали. Еще походит.